Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Hare, Haridas Thakur ki Jai. Hare Krishna. Hare. So today is the second out of a series of five discussions on the glories and life of Srila Haridas. Так сегодня второй день из наших пяти лекций, посвященных славе и жизни Шрилы Харидаса Такура. And today is an extra special occasion. И сегодня особый день. It just happens to be the disappearance of Srila Haridas. Так уж случилось, что сегодня день ухода Шрилы Харидаса Такура. We heard a very inspiring class by His Holiness Devamrita Maharaj this morning about the pastimes and disappearance of Srila Haridas. Сегодня утром мы слушали очень вдохновляющую лекцию Его Святейшества Девамрита Свами Махараджа, где он рассказывал о уходе Шрилы Харидаса Такура. It's interesting. Most of the great souls that we know of, they have an appearance, a celebration, and also a disappearance. But in this case, Haridas' appearance is not known. Therefore, we can only celebrate his disappearance. Как мы знаем, интересно, что вот почти все великие души, мы знаем их день явления и день ухода. Но в случае Харидаса Такура мы знаем только день ухода, день явления неизвестен. Поэтому вот сегодня единственный день, когда можно его представлять. Disappearance is bittersweet. День ухода, он такой смешанное чувство, сладкое, и сладости и горечи. Something is bitter is unpleasant, but something is sweet is very pleasant. Он горький вкус, он такой не очень приятный, но сладкий вкус всем нравится.
In the case of Srila Haridas and many of the all great souls, the disappearance is always bittersweet. И вот в случае уходов Харидас Такура и всех остальных великих душ, день ухода он такой черный, он такой смешанный, горький и сладкий. It's sweet because the devotees are in their hearts celebrating that the soul has returned back to the spiritual world to again associate with Krishna and his eternal pastimes. Сладкий, потому что мы радуемся за то, что эти великие души, они опять вернулись в духовный мир и восстановили свои, вошли в свои вечные игры с Кришной. So devotee feels happy in that sense that the great soul again achieves, or any soul achieves the association of Lord Krishna in the spiritual world. Поэтому мы радуемся, что любая, какая бы ни была душа, возвращается в духовный мир и опять обретает общение с Кришной. And it's very bitter at the same time because the departure of a great soul causes one to be somewhat unhappy and very much feeling a great loss. Because when they're here, they give so much, and when they're gone, all we can do is remember them and remember their instructions. В случае ухода это такой горький вкус, потому что мы уже не понимаем, что не можем с ними общаться. Когда они были здесь, они столько много нам давали, но сейчас мы можем просто помнить о их жизни и их наставлениях. So today we're honoring the disappearance of one of the most important associates of Lord Chaitanya Mahaprabhu, Srila Haridas Thakur. И сегодня мы празднуем день ухода одного из самых важных спутников Шри Чайтаньи Махапрабху Шрилы Харидаса Такура. His life is exemplary by the many pastimes we hear. Его жизнь является примером для всех нас, поскольку мы можем услышать столько много игр, посвященных ему. His compassion was an extension of Lord Chaitanya's compassion for all the conditioned souls. Его сострадание было продолжением сострадания Господа Чайтаньи по отношению ко всем обусловленным душам. Sometimes we see compassion. Everyone exhibits compassion in some degree or another towards others. Мы видим, что каждый из нас в какой-то степени проявляет сострадание по отношению к другим. But when compassion comes to the level of personal suffering and sacrifice for others, that is the height of compassion. Но высшее сострадание — это когда человек доходит до такого уровня, степени, что он готов страдать ради других. When one has to undergo suffering in order to show compassion to others, that is a great soul. И вот великие души, они готовы идти на страдания ради того, чтобы проявить сострадание по отношению к другим. And that was Srila Haridas Thakur. И вот такой великой душой был Харидас Такур. Willing to become tortured, criticized, neglected, and rejected. Simply to preach the glories of the Lord. Ради того, чтобы проповедовать славу Господа, он был готов на то, что его мучили, его им пренебрегали, его критиковали, его оскорбляли. Prabhupada said something interesting in relationship to preaching in the world, in our ISKCON society. Еще Прабхупада он очень интересную вещь сказал касательно проповеди в нашем обществе ISKCON. He said, "Our movement will be successful only when we have the qualities of devotees who are willing to give their life to, in order to show compassion to others." И он говорит, что наше общество будет успешным только тогда, когда у нас будут такие преданные, которые будут готовы оставить свою жизнь ради того, чтобы проявлять сострадание по отношению к другим. We might think, "Wow, that's way beyond our ability or even our thinking." To actually sacrifice one's life in order to preach or to spread Krishna consciousness. Можем подумать себе, это что-то вообще выше нашего уровня, быть готовым пожертвовать жизнью ради проповеди сознания Кришны. We look at Christianity. Посмотрите на христиан. Christianity is probably the most popular religion in the world. Христианство, пожалуй, это самая популярная религия во всем мире. It's everywhere. Они везде. And what made Christianity so popular? И что сделало христиан такими популярными? Their philosophy is not so very developed. У них не такая же хорошая и развитая философия. Very simple philosophy. Очень простая философия.
God is the Father, and we are sons, and we should obey God. Что Бог отец, а мы его сыновья, и мы должны оказывать ему почтение. Not to mention about higher relationships with the Lord. Подчиняться ему не описывается более какие-то возвышенные отношения с Богом. Why is Christianity so powerful in the world today? И почему же в сегодняшнем мире христианство настолько могущественно? Because there were so many Christian saints who gave up their life in order to preach the glories of Lord Christ. Поскольку была причина в том, что было очень много великих христианских святых, которые были готовы пойти на смерть ради проповеди своей религии. И христиан действительно очень сильно мучили их. Их убивали. Practically all of Lord Jesus Christ's followers, all the 12 apostles, 11 of them were killed. Практически всех 12 апостолов, последователей Иисуса Христа, 11 было убито. And one, the 12th one they tried to kill, but they couldn't do it. And he somehow, that was St. Thomas, he somehow or other lived. But all of Christ's followers were killed. Одного из них пытались убить, но он так или иначе избежал смерти, но все остальные 11 были убиты. So, of course, we're not asked to give our life, but we're asked to give up our attachments in devotion in our material life so we can become more of an instrument to give Krishna consciousness to others. Мы, конечно же, не просим вас, чтобы пошли на смерть, но мы просим, чтобы оставили свои привязанности материального мира, чтобы могли проповедовать сознание Кришны. And Srila Haridas Thakur was the perfect example of that. И Шрила Харидас Такур был совершенным примером этого. When he was captured by the Muslim ruler, the Qazi, and he was brought before the Qazi by one minister of the Muslim, and said, "You are a Muslim, you were born in a high family. Why are you preaching and teaching this Hindu Dharma?" Вот один министр, он говорил на него Кази, его привели к Кази, и ему начали говорить, что ты же рожден в мусульманской семье, и почему ты проповедуешь дхарму хинду? He said, "I will let you go, I will free you, and actually, you know, give you many nice gifts. You just stop that and be a good Muslim, that's all." И Кази сказал ему, я тебя освобожу, я тебе дам много подарков, только оставь свои глупости и стань хорошим мусульманином. Haridas Thakur replied, "Actually, you know, you can do anything you want with me." И Haridas Thakur ответил ему, "На самом деле, ты можешь делать со мной все, что угодно." "But I will never give up the chanting of the Hare Krishna." Но я никогда не оставлю повторение Хари Кришны. He said, "You can take my body and cut it into 100 pieces, and each piece will be chanting Hare Krishna." Он сказал, ты можешь взять мое тело и на 100 кусочков его разрубить, но каждый кусочек будет продолжать повторять Хари Кришну. That was his realization. Таково было его сознание. And it was actually speaking the truth. И он по-настоящему говорил истину. He was so absorbed in chanting the holy name and preaching the holy name that nothing, not even the threat of death, that could change his way of thinking or his life in any way. И он, поскольку он настолько был погружен в повторение святого имени и проповедь святого имени, что ничто не могло его остановить. Даже под угрозой смерти он не мог изменить свою жизнь и жить по-другому. Кази said, "Okay, if that's the case, then you should be killed." И тогда Кази сказал, "Хорошо, если это так, значит тебя надо убить." They would tie him up. Они его связали. They have these big, powerful, I guess they call them guards, and they had big whips, and they would beat people and drag them at the same time and beat them, and they would go through different marketplaces. Там были такие очень сильные стражники, мускулистые, большие, и вот они взяли его, и у них были такие плетки, и вот они тянули его по рыночной площади и в то же самое время избивали. And they would go through each marketplace, and most people who were tortured like that never lived beyond two or three marketplaces.
И вот они обычно такое наказание совершенно делали, и вот простые люди, когда их так вот протягивали по этим рыночным площадям, они не могли выдержать больше двух или трех площадей. So they tied him up by his hands and feet, and they were dragging him and beating him. И так они его за руки, за ноги схватили, и так тянули вот так вот и били, избивали его. When the people saw that, they became so much overwhelmed with both compassion and unhappiness, and they tried to stop. Когда люди увидели это, они были переполнены состраданием и болью, и они пытались остановить его мучителя. Begging at the feet of these torturers, we'll give you all our wealth, we'll give you our possessions, we'll give you whatever you want. Just stop beating this great saint. Они говорили: мы вам все, что угодно дадим, богатство, высокое положение, просто перестаньте избивать эту великую душу. They wouldn't listen. Они не слушались их. They were beating Haridas. Они избивали Харидастаку. And they went through 22 marketplaces. И вот они протянули его по 22 рыночным площадям. And finally, they were getting tired. И в конце концов они устали. Their big, powerful arms were becoming tired. У них были такие мускулистые сильные руки, и вот они устали. They couldn't hold the whips anymore. Они уже не могли даже плетки поднять. Haridas was smiling the whole way. Но Харидас всю дорогу просто улыбался. He was smiling. Yeah, you can actually, it's actually described in that way. He was actually smiling. И так описывается, что он просто улыбался всю дорогу. And he was also praying that, please, my dear Lord, deliver these persons to your lotus feet. И он на самом деле молился: мой дорогой Господь, пожалуйста, освободи этих людей, которые меня избивают, и приведи их к твоим лотосным стопам. He wasn't thinking, oh, they're torturing me, they should be punished also. No, he was thinking how to deliver them, give them spiritual life. Он не думал о том, что они меня избивают, значит, они также должны потерпеть какое-то наказание. Нет, он думал о том, как освободить их и привести их к духовной жизни. At the end of 22 marketplaces, they were astonished he was still alive. Then he understood that this must be a great saint. И вот на конце, через 22 рыночные площади, они были поражены, они поняли, что это должно быть это великий святой. They said, Haridas, we can't kill you. Они сказали: Харидас, мы не можем тебя убить. And that means we have to die. Значит, мы должны будем умереть. Because if we fail in killing anyone, then we're punished. Поскольку если мы не сможем убить кого-то, кого мы должны были убить, то тогда нас будут наказывать. Haridas said, oh, in that case, we'll just watch what I do. И Харидас сказал: ну, тогда просто посмотрите, что я сейчас сделаю. He went into samadhi. Он вошел в самадхи. All his external features stopped functioning. Все его внешняя жизнедеятельность прекратилась. And seemed like he was dead. И вот всем все казалось, что он умер. They took his body, brought it before the Qazi. Они взяли его тело, принесли его перед Qazi. Minister of the Qazi said, throw him in a river. И министр Qazi сказал: просто выбросьте его в реку. Qazi said, no, that's a good way to go. No, no, no. Bury his body. They said, minister said, we should bury his body. Нет, на самом деле там как было, что министр сказал, что нужно тело его сжечь. Qazi said, no, throw him in the river like a piece of garbage. Но Qazi сказал: просто выбросьте его в реку, подобно мусору. They threw him in the river. И вот они так и сделали, выбросили его в реку. Floated underwater. Он по реке проплыл так. Came out on the other side. Он пересек реку, вынырнул на другой стороне, встал. Start preaching again. Начал опять проповедовать. It was like nothing happened. Как будто ничего не случилось. The word got back to the Qazi. И вот молва об этом дошла обратно. He's still preaching. He's still alive. Что он живой, и он продолжает проповедовать. Qazi understood. I committed an offense. This is a great saint. И вот Qazi понял, что он совершил оскорбление по отношению к этому великому святому. Qazi came to meet him and said, I apologize for all my offenses. You can go on and preach whatever you like to preach. И тогда Qazi лично к нему пришел и начал просить прощения за то, что я совершил такое оскорбление. Сказал: ты можешь идти где угодно проповедовать, я тебя больше не буду трогать. Later on, when Lord Chaitanya was in ecstasy of the Supreme Lord, he was giving out blessings and benedictions at the house of Sri Vasudev. И вот попозже уже Господь Чайтанья был в настроении экстаза Верховного Господа, и он раздавал всем благословения в доме Шри Вастакур. And Srila Haridas Thakur was there. И Шри Харидас Такур тоже был там. He said to Haridas, do you remember when those Muslim persecutors were torturing you?
И вот он сказал ему: «Хайдас, ты помнишь, как вот эти вот мусульманские стражники, они тебя мучили, избивали?» I became very angry. Он сказал, что я на них так разгневался. I took out my chakra. Я уже вытащил свою чакру. I was about to kill him. Уже собирался убить их. But your prayers for their deliverance were so strong that my chakra would move off my finger. Но твои молитвы, обращенные к их спасению, были настолько сильными, что чакра не могла просто слететь с моего пальца. And I was thinking, what to do? I have to save my devotee. И он думал: ну что же мне делать-то? Я даже должен спасти своего преданного. So I took my body and covered your body with my body. И он сказал, что я сам лично лег тебе на спину и покрыл твое тело своим телом. And Lord Chaitanya turned around and he opened up his cloth, and on the back he had all the whip marks. И вот Господь Чайтанья повернулся к нему спиной, он свою одежду поднял, и Харидас Тхакур увидел, что на спине Господа Чайтанья были следы от ударов. Такова величие любви Господа по отношению к своему преданному. When Haridas saw that, he fainted. И когда Харидас увидел это, он просто упал в обморок. How is it possible the Lord could accept? He was overwhelmed with love for the Lord. И он был просто переполнен любви по отношению к такому Господу, который это сделал. No. The Lord loves his devotee more than a devotee loves the Lord. Господь любит своих преданных, и преданный любит своего Господа. Srila Prabhupada says, whatever you do for Krishna, Krishna reciprocates at least twice as much. Как говорится, что когда Srila Prabhupada говорил, если кто-то делает для Кришны, то Кришна он делает во много больше раз по отношению к преданному. You take 10 steps towards one step towards Krishna, Krishna takes 10 steps towards you. Вы делаете один шаг по отношению к Кришне, Кришна делает 10 шагов по отношению к вам. То есть он больше любит своих преданных даже. Come forward a little more, so everyone can see you. This way. This way. Forward, front. No, this way. Yeah. There you go. Now everyone can see you. That's better? Because they should see the speaker. The one who's speaking. They're listening to you, not me. То есть получается, что вы меня слышите больше, чем Махараджи, поэтому просили, чтобы я был виден. Okay, so today is the disappearance of Srila Haridas. We also heard from Bhagdevamrita Maharaj a little bit about that story, but I'd like to narrate it again. Так, сегодня день ухода Шри Харидас Тхакур, и Бхагдевамрита Махараджи уже рассказал немножко о его уходе, но я хотел опять об этом поговорить. Srila Haridas Тхакур would chant 300,000 names of God every day. Каждый день Шрила Харидас Тхакур воспевал 300 тысяч святых имен Господа. And it's described he would chant 100,000 names silently. И описывается, что 100 тысяч имен он повторял тихо. 100,000 names softly. Другие 100 тысяч имен он повторял так вот тихо, как бы так вот вслух, но тихо. And 100,000 names loud. И последние 100 тысяч имен он очень громко повторял. Because he wanted to deliver all living beings, even the non-moving living entities. So by the loud chanting of the holy names, as we heard from the Shastras, even the trees, the insects, the non-moving living entities, they're delivered. Поскольку он хотел освободить все живые существа, и как мы знаем из Священного Писания, что когда кто-то повторяет Святое Имя громко, то все даже недвижимые живые существа, растения, могут обрести освобождение. Вот если вот вы так вот повторяете в своем доме, хорошо вот свои круги громко повторяете, то все насекомые, все жуки, они тоже освобождаются. Because non-living entities, although they apparently are not there, they can still, if the sound vibration is loud, they can also pick up that vibration in one form or another. Поскольку все эти живые существа, они могут услышать эту звуковую вибрацию, если она достаточно громкая, и это окажет на них влияние. One day, Govinda, the personal servant of Lord Chaitanya, came to see Srila Haridas. Вот один из дней Говинда, личный слуга Господа Чайтаньи, пришел, чтобы встретиться с Харидасом Тхакуром. Haridas was laying on his back and he was chanting his rounds really slow. Вот Харидас Тхакур лежал на спине, и он очень медленно повторял свои круги. Govinda said, I have brought some Mahaprasadam. Говинда сказал, я принес для тебя Mahaprasadam. Mahaprasadam для Господа Джаганатхи.
Srila Haridas Thakur said, "Today I am fasting." И Haridas Thakur сказал, "Сегодня я пощусь." But what to do? You have brought Mahaprasadam, so how can I fast? Он сказал, "Ну как же мне быть? Ты же уже принес Махапрасад, как же я могу поститься?" Because it's explained, as soon as someone gives you Maha, you have to honor it. Как описывается, что как только вам кто-то приносит Махапрасад, его нужно немедленно почтить. Even if you take a little morsel, a little tiny bit, still that is honoring the prasad. Вы можете даже взять маленький-маленький кусочек, но все равно это будет считаться, что вы попробовали. That's a regulative principle. Это регулирующий принцип. When Srila, when Chaitanya Mahaprabhu in early morning hours came to see Sarvabhauma Bhattacharya, Bhattacharya was still taking rest. Когда Господь Чайтанья однажды рано утром пришел, чтобы увидеть Сарвабхаума Бхаттачарья, тот еще отдыхал. Lord Chaitanya had brought some Jagannath Prasadam for Sarvabhauma. Но Господь Чайтанья для Сарвабхаумы Бхаттачарьи принес Махапрасад Господу Джаганнатху. Sarvabhauma got up immediately to greet the Lord. Сарвабхаума Бхаттачарья немедленно вскочил, встал, чтобы встретить Господа. The Lord offered him Mahaprasadam. И Господь предложил ему этот Махапрасад. He started to take it. И он начал немедленно его кушать. The Lord said, "You haven't even performed your morning duties yet. You haven't washed." И Господь сказал ему, ты же даже не свои утренние обязанности не исполнил, даже не помыл руки, ничего не сделал, не совершил молений. Sarvabhauma Bhattacharya said, "My dear Lord, whenever Mahaprasadam comes, whether it's old or stale, or whatever time it comes, one must accept it as directly the mercy of the Lord." Но Сарвабхаума Бхаттачарья сказал, что когда бы вам не принесли Махапрасад, каким бы он ни был, старый, холодный, вам нужно немедленно его покушать, потому что это милость Господа. И Господь Чайтанья когда-то услышал, so просто восстать. Потому что он понял, что Сарвабхаума Бхаттачарья все so понимает. Говинда brought some to Lord, to Haridas. Итак, Говинда принес какой-то немножко Махапрасада Харидас Такуру. And Haridas said, "What is the problem?" И Христ сказал. Haridas said, "My body is all right, but my mind is not." Говинда спросил меня, в чем проблема, и Haridas сказал, что мой ум в порядке, но тело, оно мое тело в порядке, но. Said, "I cannot finish my rounds." Сказал, что не могу свои круги закончить. And Prabhupada writes in the purport, one should without fail finish their prescribed rounds every day. И еще Прабхупада в комментарии пишет, что каждый должен обязательно закончить свои круги. And if one does not, they're considered to be diseased. Конечно же, если он не болен. So Haridas Thakur said, "That is my disease. I can't finish my rounds." И Haridas Thakur сказал, что вот это моя болезнь, не могу закончить свои круги. So the next day, Lord Chaitanya came with Mahaprasadam. И на следующий день пришел Господь Чайтанья с Махапрасадом. And he said to Haridas, "How are you, Haridas?" И он сказал ему, Haridas, как ты себя чувствуешь, как ты поживаешь? I brought some Mahaprasadam. He honored the prasadam. Он принес ему Махапрасад, и Haridas Thakur попробовал этот Махапрасад. He said, "I'm very unhappy." Он сказал, что я очень несчастен. Soon you will be leaving this world. Скоро ты уйдешь с этого мира. And I just don't want to see that pastime. Я не хочу видеть, как ты проявишь эту игру. Please, I have one request. У меня есть одна просьба к тебе. Lord Chaitanya said, "Whatever request you have, Lord Krishna must fulfill that request." И Господь Чайтанья сказал, что какая бы у тебя ни была просьба, Господь Кришна немедленно должен ее исполнить. He said, "Please allow me to lay down my body in your presence." И Haridas Thakur сказал, пожалуйста, позволь мне оставить свое тело в твоем присутствии. Lord Chaitanya was not very happy to hear that. Вот когда Господь Чайтанья услышал это, он не был очень счастлив. He said, "How can I give up your association?" Он сказал, как я могу оставить твое общение? Because of your association, I have become happy. Благодаря общению с тобой я стал таким счастливым. Now you want to leave me? Сейчас ты хочешь оставить меня? Haridas Thakur said, "Don't bewilder me, my dear Lord, with all this. Please, please give me a chance simply to look at your moon-like face and give up my life in your presence." Haridas Thakur сказал, мой дорогой Господь, пожалуйста, не сбивай меня с толку. Я просто хочу оставить свое тело, видя твое луноподобное лицо. Sometimes in our own life we think someone is very dear to us,
Как иногда в нашей жизни мы думаем, что кто-то к нам очень дорог, дорог по отношению к нам. And they might leave the world, and how will we go on? How will we live? И он может оставить этот мир, и как мы можем жить без него? So we think, let me go first, so I don't have to see it. И поэтому мы думаем, что лучше я сам первым уйду, чтобы я не видел этого момента. Потом на этом Харидас Такур не хотел видеть его уход Господа Чайтаньи. So Lord Chaitanya left. Итак, Господь Чайтанья ушел. He went to bathe in the sea. Он ушел, чтобы совершить омовение в океане. The next day he returned with all his devotees. И он вернулся, но уже со всеми своими преданными. And Haridas was there. И Харидас был там. He was lying on his back, chanting his rounds. Он лежал на спине и повторял свои круги. Lord Chaitanya started to glorify Srila Haridas Thakur. И Господь Чайтанья начал прославлять Шрилу Харидас Такура. He said he was glorifying Haridas Thakur like he had five mouths. И описывается, что он прославлял Харидас Такуру так, как если бы у него было пять рук. The Lord was so inspired by Srila Haridas Thakur. He just glorified. The devotees were so astonished just hearing the Lord's glorification. И вот Господь Чайтанья настолько прославлял Господа, прославлял Харидас Такура, и преданные просто слышали это, и они были прославлены. Они никогда не слышали, чтобы Господь Чайтанья кого бы то ни было прославлял таким образом. And the Lord just continued to glorify, and everyone was just like struck with wonder hearing the glories of Lord Srila Haridas. И вот Господь Чайтанья продолжал и продолжал прославлять его, и все были поражены, слушая это прославление. Finally, the Lord fulfilled his desire. И в конце концов Господь исполнил его желание. Haridas Thakur put his feet, on the chest of Lord Chaitanya. No, Lord Chaitanya put his feet on the chest of Haridas. Yeah, that's right. Господь Чайтанья поставил свои стопы на грудь Харидас Такура. And holding Lord Chaitanya's feet to his heart. И прижав лотосные стопы Господа Чайтаньи к своему сердцу. And looking into the beautiful moon-like face of Lord Chaitanya. И смотря на прекрасное луноподобное лицо Господа Чайтаньи. Lord Chaitanya is very beautiful. Господь Чайтанья был очень красив. Gaura Sundar. И он называет Gaura Sundara. Golden, but very beautiful. Золотой и при этом очень красивый. And just over and over again chanting Shri Krishna Chaitanya, Shri Krishna Chaitanya, Shri Krishna Chaitanya. И Харидас Такур снова и снова повторял Шри Кришна Чайтанья, Шри Кришна Чайтанья, Шри Кришна Чайтанья. All the devotees were having kirtan. И все преданные начали киртан. Vakreshwara Pandit, one of the best of all dancers in Lord Chaitanya's entourage, was dancing in ecstasy. Vakreshwara Pandit, он был одним из лучших танцоров в окружении Господа Чайтаньи. И он в экстазе танцевал. The kirtan was tumultuous. Киртан был просто громоподобный. Srila Haridas holding Lord Chaitanya's feet with great emotion. Шрила Харидас Такур прижимал к себе лотосные стопы Господа Чайтаньи с огромным чувством. Can you imagine the scene? Можете себе представить эту сцену? A raging kirtan is going on. Просто сумасшедший такой киртан происходит. The devotees are dancing. Преданные танцуют в экстазе. And Haridas is laying down with Lord Chaitanya's feet on his chest. И Харидас Такур лежит, и он прижимает к своей груди лотосные стопы Господа Чайтаньи. His eyes only see the face of Lord Chaitanya, that's all. И его глаза, они сосредоточены только на лице Господа Чайтаньи. And looking at the face of Lord Chaitanya in the midst of this raging kirtan, he's chanting, Shri Krishna Chaitanya, Shri Krishna Chaitanya, over and over again. И вот посреди этого сумасшедшего громоподобного киртана он лежит, смотрит на Господа Чайтанья и повторяет снова и снова Шри Кришна Чайтанья, Шри Кришна Чайтанья. And at one point he left. И в один из моментов он оставил тело. Gave up his body. Он оставил свое тело. By his own will. По своей собственной воле. Lord Chaitanya was amazed. И Господь Чайтанья был просто поражен. This is like the disappearance of Srila Bhishma Dev. Он сказал, что это подобно уходу Шрилы Бхишма Девы. Well, Bhishma Dev had the power to give up his life whenever he wanted to in the presence of Yudhisthira and all the Pandavas. Поскольку Бхишма Дев, он тоже имел такое благословение ставить свое тело по собственному желанию, и он сделал это в присутствии Махараджи, Юдхиштхиры и других. Lord Chaitanya was simultaneously happy and simultaneously sad. И Господь Чайтанья, он был одновременно и счастлив, и очень грустен.
He took the body of Srila Haridas. Он взял тело Шрилы Харидаса такое. In his hands, and he started to dance. На свои руки начал танцевать. And Lord Chaitanya dancing with the body of Srila Haridas. И Господь Чайтанья так вот танцевал с телом Шрилы Харидаса такое. And still glorifying Srila Haridas Thakur. Продолжая его прославлять. Finally, they built, they call it like a carrier, like an airplane, and they put the body of Haridas. И вот они там такой, как паланкин сделали, да, положили на него тело Харидаса такое. They carried it down to the sea. Они принесли его к берегу моря, берегу океана. And Lord Chaitanya, with his own hands, took the seawater and bathed the body of Srila Haridas Thakur. И Господь Чайтанья своими собственными руками вот этой вот океанской водой он омыл тело Харидаса Такура. They dug a big hole in the sand near the ocean. Они вырыли большую яму в песке прямо на берегу океана. They placed the sacred body of Srila Haridas. Поместили туда священное тело Srila Haridasa Thakura. Someone brought silken ropes from Jagannath Temple. Один преданный принес такие веревки, да? Веревки из храмового сердца. Ropes. Others brought garlands from Jagannath. Другой принес гирлянды от Господа Джагнатха. And some brought Mahaprasadam. Еще один преданный принес Mahaprasadam. They placed it all on top of the body of Srila Haridas. Они все это поместили на тело Харидаса Такура. And with his own hands, Lord Chaitanya was picking the sand and throwing it on the body of Haridas, covering his body. Собственными руками Господь Чайтанья брал этот песок, и он засыпал им Харидаса Такура, покрывая его тело. The Supreme Personality of Godhead, who is worshipped by all living beings, is so happy just to serve his pure devotee. Верховная личность Бога, которому служат все живые существа, был исполнен такого счастья, служа своему преданному. Then Lord Chaitanya said, "This sea is now a holy tirtha." И после этого Господь Чайтанья сказал, что вот этот океан теперь это святая тирта. Anyone who bathes in this sea will get pure devotional service to the Supreme Lord. Каждый, кто совершит омовение в этом океане, он обретет чистое преданное служение Верховному Господу. He said, "I declare from this day on, this sea is a holy tirtha." Он сказал, что я объявляю, заявляю, что с этого момента это место является святой тиртхой. Those of you who've been to Jagannath Puri, since then they built a beautiful, beautiful samadhi mandir of Srila Haridas. It's huge. И вот те, кто из вас был в Джаганнатха Пури, могли видеть там на этом месте такой огромный находится самадхи мандир, храм такой. That's right on the beach. In the same place where Srila Haridas' body was buried by Lord Chaitanya and the devotees. Это прямо на берегу океана, в том самом месте, где Господь Чайтанья, он омыл его вместе со всеми преданными. So you go to Jagannath Puri, you bathe in the sea. И вот если вы пойдете в Джаганнатха Пури, вы можете увидеть это место. And the Skanda Purana, Skanda Purana says that holy place is the best, that sea is the best of all holy places. Говорите, что вот этот океан является лучшим из всех святых мест. So then Lord Chaitanya is still in the ecstasy of Srila Haridas Thakur. He runs to the bazaar in the area of the Jagannath temple and he starts going to all the shops and says, "Please bring as much Mahaprasadam as you can." И вот Господь Чайтанья был все еще в экстазе прославления Харидаса Такура, и он побежал на рынок, и он начал обращаться ко всем торговцам, чтобы они просить у них, чтобы они принесли как можно больше прасады. And all the shopkeepers were bringing baskets of Mahaprasadam. И все эти вот торговцы, они принесли корзины Mahaprasadam. And Lord Chaitanya was collecting it. И Господь Чайтанья их брал. Суп Дармадар was very unhappy to see Lord Chaitanya doing all this work. И Сварупа Дамодара такой был очень несчастный, видя, как Господь Чайтанья лично все это занимается. И он отправил обратно всех этих торговцев. And he told them, "You just deliver four kinds of Mahaprasadam from each of your stores to me." И тогда Сварупа Дамодара сказал, что вы просто по четыре вида вот того Махапрасада, который у вас есть, отдайте мне, принесите. And then they had all this Maha and people, other devotees, also came, Kashi Nath Vani,
And others were bringing Mahaprasadam from different places, from Jagannath. И вот у них было очень много этого Махапрасада, и преданные собрались там, другие люди пришли, Кашинатвани, и все остальные преданные, они продолжали приносить Махапрасад. Там были все спутники Господа Чайтаньи. Lord Chaitanya told everyone, sit down. Господь Чайтанья сказал всем садиться. And Lord Chaitanya served everyone personally. И Господь Чайтанья лично всем раздавал And he had big hands. У него были такие огромные he руки. He just grabbed the Mahaprasad with his hands. And put it on everyone's leaf plate. Он просто брал этот своей рукой, этой огромной рукой Махапрасад, и вложил его на тарелку из праны. It says when the devotees of Lord Chaitanya used to take prasadam, they always ate large quantities. Это описывается, что когда бы спутники Господа Чайтаньи не принимали Махапрасад, они всегда ели очень много. But Lord Chaitanya was in such ecstasy that each person was getting enough for five people. Вот Господь Чайтанья был в таком экстазе, что он раздавал столько, что это было достаточно для пятерых. Imagine Lord Chaitanya, he's big. Представьте себе, Господь Чайтанья, он тоже такой большой. He's about 2 meters tall. He's not small. Он был больше 2 метров ростом. Он не был маленьким. Yeah, he's over 7 feet. He's more than 2 meters actually. So he's got big hands. Итак, он был больше 7 футов, это больше 2 метров, то есть у него были огромные руки, он этими огромными руками раздавал. So when he's grabbing the Mahaprasadam, he's just like one scoop and your whole plate's filled. И вот он такой вот одной пригоршней наполнял вашу тарелку. And he was in ecstasy, serving all the devotees. Он был в экстазе, служа всем преданным. But Sarup Damodar said, my dear Lord, no one's going to eat prasadam unless you sit down and take prasadam. И Сарупа Дамодар сказал ему, мой дорогой Господь, никто не будет есть махапрасад, пока ты сам не сядешь и не поедешь. The devotees were just sitting there with big piles of prasadam on their plate. И вот представьте себе, преданные сидят с такими тарелками, с огромными горами прасадом перед ними. How can we eat when Lord Chaitanya is not eating? И как мы можем есть, пока Господь Чайтанья не поест? So Sarup Damodar made Lord Chaitanya sit down. Because Lord Chaitanya would always be very submissive to Sarup Damodar. И Саруп Дамодара он усадил Господа Чайтанья, поскольку Господь Чайтанья всегда так послушался Сарупа Дамодару. So Lord Chaitanya sat down and everyone had a wonderful feast. И Господь Чайтанья он сел и все устроили огромный пир. And during the feast, Lord Chaitanya just kept glorifying Srila Haridas. И даже во время пира Господь Чайтанья продолжал прославлять Харидас такого. He said, "This world has now bereft of its crown jewel." Он сказал, что величайшая драгоценность этого мира, она сейчас покинула. He said, "Srila Haridas Thakur was the jewel of all, and now that jewel has disappeared. So the world is now without its crown jewel." Он сказал, что лучшая драгоценность этого мира, она ушла из этого мира, поскольку Харидас Такур был таким драгоценным камнем. Srila Haridas Thakur, he taught by example the importance of chanting Hare Krishna. Шрила Харидас Такур на своем примере показал важность повторения Хари Кришна. He taught that the holy name is really the essence of all spiritual practices. Он учил тому, что святое имя является сутью всех духовных практик. He preached it, he chanted it, he distributed it, he glorified it. Он проповедовал это, он воспевал святое имя, он прославлял его, он распространял его. He's called Nam Acharya. И поэтому его называют Нам Ачарья. And we learn from Srila Haridas what is the glories of the holy name. Из уст Харидас Такура мы узнали славу святого имени. How important is to chant. Как важно повторять святое имя. Someone asked Srila Prabhupada, Srila Prabhupada, how do you feel when you're chanting Hare Krishna? Однажды Шрила Прабхупада спросили, Шрила Прабхупада, а что вы чувствуете, когда повторяете Хари Кришна? They ask Prabhupada every question you could possibly think. Обычно преданные такие самые разные вопросы задавали Шрила Прабхупаде. Prabhupada got practically every question. Практически все возможные вопросы были заданы Шрила Прабхупаде. Because Americans are not so shy. Поскольку американцы, они такие нескромные люди. They're kind of like pretty forceful people. Такие прямые люди. So Prabhupada said, when I'm chanting Hare Krishna, I feel powerful. И Шрила Прабхупада сказал, что я когда повторяю Хари Кришна, чувствую себя очень могущественным. Because one is feeling the power of Krishna through Krishna's holy name.
поскольку мы испытываем могущество Кришны через его святое имя. He was asked that question again, second time. И второй раз ему тот же самый вопрос задали. He answered different. Он по-другому ответил. He said, I'm complete, I feel without any fear at all. И он сказал, что когда повторяю святое имя, я чувствую себя полностью бесстрашным. No fear. Ничего не боюсь. Everything is there in Krishna's name, because Krishna's name is Krishna. Все есть в святом имени, поскольку святое имя это Кришна. In Srila Haridas Thakur, we learn, as Devamrit Maharaj said, we chant, we may chant to purify our heart, we may chant to somehow or other connect with Krishna, or we may even chant to be free from material distress. Srila Haridas was above all that. He was in the ecstasy of chanting. Сегодня Дамамрита Махараджа говорил, что мы можем повторять святое имя ради того, чтобы очистить свое сердце, чтобы обрести контакт с Кришной, чтобы развить любовь к Богу. Но Шрила Харидас Тхакур был выше всего этого. Он повторял просто в экстазе. He was tasting the sweetness of Krishna's name. Он испытывал сладость святого имени Господа Кришны. Therefore, nothing else really didn't matter at all. Поэтому ему ничего другого не надо было. Prabhupada said something nice, very interesting about the holy name. Однажды Шрила Прабхупада сказал очень интересную вещь касательно святого имени. He said, when you're actually chanting Hare Krishna, you will think 16 rounds. Why 16? Why not 16,000? Он сказал, что вот когда вы повторяете Хари Кришна, вы начнете по-настоящему повторяете Хари Кришна, вы начнете думать, почему 16 кругов всего? Почему не 16 тысяч кругов? Sometimes we get a japa marathon, right? Там мы устраиваем такие джапа-марафоны. So we have to chant like maybe 64 rounds or something. Когда мы пытаемся повторять 64 круга. So we're chanting and then maybe we're up to 25 rounds and 30 rounds or something. And all of a sudden, it's a whole different world. It becomes nice. И вот мы повторяем, и вот после 24-30 кругов начинается что-то вообще полностью другое. Мы понимаем, что мы входим в совсем другой мир. Then you think, why 64 rounds? Why not 128? Мы начинаем думать, почему не 64, почему не 108? Or even in kirtan. The kirtan is so ecstatic, you're thinking, please don't end. Или когда вы в киртане, киртан такой экстатичный, и вы думаете, ну пусть бы этот киртан не заканчивался. And that's just a drop. Это только капля милости Кришны. That's nothing. We're in ecstasy, but that ecstasy is produced by one drop of the holy name. That's all. Вот мы вот так вот в экстазе. Представьте себе, вот этот экстаз происходит только из одной маленькой капельки святого имени Господа. It's like an unlimited ocean of happiness. И святое имя это просто безграничный океан счастья. Anandam Bhuti Vardhanam. Just like an ocean, you can't measure the ocean. Подобно тому, как океан, вы не можете указать границы этого океана. If you take 1 billion gallons of water out of the ocean, it still looks the same. Если вы из океана возьмете 1 миллиард галлонов воды, то все равно этот океан будет казаться тем же самым, как и до этого. The ocean is so vast and so deep. Океан такой огромный, такой глубокий. So Lord Chaitanya says the happiness that one gets from chanting Hare Krishna is like an unlimited ocean. И поэтому Господь Читания говорил, что счастье, которое мы испытываем при повторении Хари Кришна, оно подобно этому безграничному океану. Quantity helps to maintain or develop quality. И вот количество, оно помогает нам развивать и поддерживает качество. So we want to chant more and more. И мы хотим повторять больше и больше и больше. Sometimes we think we got so many things to do. Как иногда мы можем думать, что у нас столько много вещей, с которыми нам надо делать. Places to go. Столько много мест, куда нам надо пойти. So many projects. Столько проектов. So many responsibilities. Столько много ответственности у нас есть. Sometimes you say, oh, I got so much to do. Where do I start? И иногда мы даже думаем, что мне столько всего надо делать. Forget it all, just chant Hare Krishna. Как бы вообще даже начать все дело делать, и потом начинаем думать, too much, I'll just forget everything. Забуду про все это, буду просто Хари Кришна повторять. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna. Слишком много всего.
I don't know if you do that, but I do sometimes. Не знаю, было у вас такое, но у меня такое происходило. No, I got so much to do. Ah, just chant Hare Krishna. Столько всех дел. Ай, ладно, забудь про это, просто буду Хари Кришну повторять. I'll let everything take care of itself somehow. И все, так часто все само собой происходит, все проблемы решаются. I never get nothing done. Я понимаю, что я сам ничего не делал. But I like to chant anyway. Ну, все равно я хочу повторять, мне нравится повторять. So this is the Srila Haridas Thakur. Today is his disappearance day. Итак, это Шрила Харидас Тхакур, сегодня день его ухода. And we are on these days of the great saints. There's special mercy available from that saint. И вот в эти дни, связанные с великими душами святыми, есть особая милость, которая доступна нам. Prabhupada said that on the days of their appearance and disappearance, we can pray directly to them for their for special mercy. Шрила Прабхупада говорил, что в дни явления и ухода святых мы можем молиться им непосредственно, чтобы они даровали нам свою особую милость. So what's a good prayer? И вот какая была бы хорошая молитва? I can think of one. Я могу вот одну молитву предложить. Please give me the taste of that sweetness of your holy name. Что, пожалуйста, дайте мне вкус, что возможность ощутить вкус сладости святого имени. We want that sweet taste. Мы хотим обрести этот сладкий вкус. Especially in japa. В особенности при повторении джапы. Even if it's sweet, it should be a little sweeter. Даже если он уже сладкий, он должен быть еще более сладким. So we can pray, Srila Haridas, please give me attachment, attraction for chanting Hare Krishna. Поэтому можем молиться Харидас Такуру, пожалуйста, дайте мне этот вкус, эту привязанность к повторению Хари Кришны. And that's why he came, to teach us the importance of chanting and the glories of the holy name. Именно ради этого он пришел, чтобы дать нам понимание важности повторения и святого имени и славы святого имени. Okay, so we have about 15 minutes before. There's some questions here. Есть какие-то вопросы, да? But let's take questions from there. Yes. We'll save these. Mentioned that while when people they are beating Haridas Thakur, they were guards were beating Haridas Thakur. People around were feeling compassion towards him. Yeah. At the same time, Haridas Thakur was just smiling. Yeah. So it looks like some contradiction. How can you feel compassion towards somebody who is not suffering? Just smiling. Well, you see somebody being beaten, automatically you feel some compassion towards them, some concern. So they weren't looking at Haridas smiling, they were just looking at the people beating him. Ну, все равно, вот, когда кого-то бьют, то, вот, естественно, сострадание проявляется, да? There's a nice picture. Они смотрели на его улыбку, они смотрели на то, как он бьет. I don't have my book with me, but there's a picture of them. Haridas is laying on the ground, he's tied up. The torturers are there, people are there running towards the torture, and Haridas is smiling. Вот у меня есть такая картинка в этой книжке, вот, которую у меня сейчас с собой нет, и там показывается, вот, как Haridas Thakura бьют, он лежит на земле, люди вокруг, они просто плачут, а он улыбается. So nobody smiles when they're getting beaten. Обычно, когда вот кого-то бьют, он не улыбается. But Lord Chaitanya protected him, and he never felt any pain at all. Господь Чайтанья защитил его, и он не испытывал никакой боли. He didn't feel any pain. Никакой боли не испытывал. It seemed like he was being beaten, but there was no pain. Казалось, что его бьют, но он никакой боли не испытывал. Lord Chaitanya wouldn't let it happen. Поскольку Господь Читание не дал этому произойти. But he was also chanting the holy names while he was being, they were beating him. И вот при этом, когда его били, он продолжал повторять святые имена. And Prabhupada said this is important to understand. И Шрила Прабхупада говорит, что это очень важно понять. And he gave one lecture. Однажды он давал лекцию. Chanting relieves pain. Которая называется, что воспевание, оно избавляет от боли. So we don't chant to get rid of pain, but if you chant, you will get rid of pain. Мы не повторяем ради того, чтобы избавиться от боли. Но если мы будем повторять, то боль уйдет. Have you had that experience?
Был у вас когда-нибудь такой подобный опыт? You walking along and you hit your toe against the door or something? Вы шли вот и так вот ударили своим пальцем, разбили палец об дверь. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna. И сразу начинаете Hare Krishna, Hare Krishna. And then you realize no pain. И осознаете, боли нет, все прошло. Any of the ladies? Go back. Матаджи может быть когда-то. Men, ladies. Будем так вот, мужчин, матаджи, пробуем. Names. Names, yeah, and one of them was silent, then loud, and so on. 100,000, yeah. So she says that in Christianity, they also have this practice, and the feature of this practice that the Holy Name is always vibrating. Inside, yeah? Yeah. So the question is, was Shri Krishna also in the same state that even during the sleep, like he was changing? Yeah. The holy name was going on automatically. Да, святое имя, оно само продолжает повторяться. It's coming from his heart. Оно происходит из сердца. So the holy name is resonating his whole body. И вот это святое имя, оно вибрирует во всем теле. That there's a story about that in the life of Prabhupada. Как есть история вот связанная с этим в жизни еще Прабхупады. As I mentioned, they asked Prabhupada every question. Как я говорю, что вот они Шри Прабхупаде задавали все возможные вопросы. So someone said to Prabhupada, it was a guest, and I think it was a guest. Are you always chanting Hare Krishna? И вот там был гость пришел, вот он спросил Шри Прабхупаду, Шри Прабхупада, а вы всегда повторяете Hare Krishna? Prabhupada said, put your ear on my back. И Шри Прабхупада сказал, вот ухом вот прислонитесь к моей спине, послушайте. Put your ear on Prabhupada's back. И вот так он послушался там в спине. And that person could hear the mantra. Этот человек он смог услышать, как эта мантра постоянно берет. Going on inside, yeah. Внутри Шри Прабхупады. So self-realized soul, the heart is constantly chanting inside also, while they're working outside. И вот самосознавшие себя души, они просто так вот ходят, но внутри они постоянно повторяют святое имя. That's what it means to always remember Krishna. Это именно то, что подразумевается, когда мы говорим, что нужно постоянно помнить Кришну. I mean, that's a very high level of purification. Конечно, это очень высокий уровень очищения. But it for great souls, it happens. Но это происходит в случае великих душ. Yeah. Even while you're sleeping. Даже когда вы спите. Sometimes you wake up in the morning and you Hare Krishna, Hare Krishna. You have that situation. Sometimes you wake up and all of a sudden the first thing you're not talking, you're not doing anything. You just hear the mantra. Ever had that experience? Бывает у вас такое, что вот вы просто просыпаетесь, и вот вы еще ничего не успели сказать, но уже начинаете петь Hare Krishna. Maybe after a nice kirtan in the evening. That in the evening, and you wake up, and the next morning, the mantra is going on. Вот вечером у вас был хороший киртан, вы утром просыпаетесь, та же самая мелодия, тот же самый киртан продолжается. Just like after a three-hour kirtan at the tent, you take a little prasadam, you go to sleep, you wake up, and then there's the mantra again. И вот подобно такому киртану, как был вчера, да, вот вы ложитесь спать, вы просыпаетесь утром, и вот у вас опять мантра. That means that mantra was going on inside of you, although you're asleep, but still.
Значит, то, что вот мантра, она продолжает у вас вибрировать внутри вас, хотя вы и получаете. When you wake up, you hear it again. И когда вы просыпаетесь, то она начинает опять повторять. Because the soul is never sleeps. Поскольку душа, она никогда не спит. So that happens to us also. But not every day, but maybe every once in a while. Ну, с нами тоже такое происходит. Может быть, не каждый день, но так вот раз в месяц, подобное это. In thinking, this is so nice. I don't even want to chant my rounds. So I'll just listen to my mind chanting Hare Krishna. И мы думаем, так хорошо, вообще так здорово. Даже круги повторять не надо, просто нужно послушать, как мы повторяем Hare Krishna. Then you have to sit down and chant your rounds, and then it goes away. И вот вы садитесь, начинаете свои круги повторять, и это уходит. Something different. Другой опыт. And one for the men now. Сейчас не пробую. Вопрос в том, Махараджи говорил о том, что Гиридас такой повторял в экстазе. И есть также разные мотивы на разных уровнях. Когда преданные находятся на разных уровнях, есть разные мотивы повторения Хари Кришны. И с другой стороны, мы слышали о том, что нужно повторять Хари Кришну, чтобы удовлетворить Кришну. Ну, и вопрос в том, если мы будем повторять в таком настроении, чтобы удовлетворить Кришну, то или нам нужно сначала повторять с каким-то настроением, очиститься и у других, как это происходит на разных уровнях. He mentions that there are different levels, different motives which can be while chanting Hare Krishna. For example, motive for purification of the heart. But at the same time, the main motive should be to please Krishna. Right, yeah. So his question is that surely we to develop this particular motive to please Krishna from the beginning, or we can also have some different motives, like for example, purification. If you're chanting for purification, that is a very good motive. Но вот если вы повторяете ради того, чтобы очиститься, это тоже хороший мотив. Because that's the purpose of chanting. Поскольку это цель для повторения. But if you're chanting to please Krishna, that means you're not even thinking of yourself. You're just thinking how to give Krishna pleasure. Но когда вы повторяете ради того, чтобы доставить Кришне удовольствие, вы при этом не думаете уже вообще о себе. Вы думаете только о том, чтобы доставить счастье Кришне. And you also get purification too. И при этом вы обретаете плюс к этому еще и очищение. Well, Prabhupada would say, whatever reason, just chant Hare Krishna. Но вообще Прабхупада говорит, какая бы ни была причина, просто повторяйте Hare Krishna. But for motivation, I think the motivation should be to associate with Krishna. Я думаю, что одним из мотивов может быть, что мы должны хотеть общаться с Кришной. My dear Lord, I really want your association. Мой дорогой Господь, я очень хочу твоего общения. I'm chanting your name, trying to get the mercy of your association through your name. И поэтому я повторяю святое имя, чтобы обрести милость в форме общения с тобой. And that's a very good motive. Это очень хороший мотив. But what you mentioned is the supreme motivation. That it means no motivation. Но тот мотив, повторить Кришну, который вы сказали, это высший мотив, потому что у вас нет никаких других мотивов. Because Krishna likes to hear his name chanted. Потому что Кришне нравится, когда его повторяют его святое имя. So we're chanting nicely, simply to please Krishna. That's perfect. And all other motivations fit into that motivation. И вот если вы хорошо повторяете ради того, чтобы достать Кришне удовольствие, то все это совершенство и все остальные мотивы, они в это включаются. But if you don't have that motivation, chant anyway. Но даже если у вас такого мотива нет, все равно Don't wait for that motivation to come. Whatever reason, just chant Hare Krishna. Не ждите, пока этот мотив придет. Какие бы у вас ни были причины, повторяйте Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. Почему?
Sometimes it's very easy for us to chant Hare Krishna, but sometimes it's very, very difficult physically and mentally. So why does it happen? Why it happens? Why is it easy inside and then sometimes it's difficult? Почему вот иногда легко повторять, иногда трудно? The modes of material nature are there. Действуют гуны материальной природы. And our mind is always changing according to the effects of the modes. И ум постоянно меняется в соответствии с влиянием гун. And there are other circumstances, the association of devotees. Есть также другие обстоятельства, такие как общение с преданными. Sometimes we're sleepy. Иногда мы просто сонные. Sometimes we're wide awake. Sometimes we're awake, awake, wide awake. Иногда мы такие очень бодрые, такие возбужденные. So we're affected by the modes, and our consciousness is different from day to day. So sometimes it's easy, and sometimes it's difficult. И вот мы находимся под влиянием гун, и они оказывают влияние на сознание, поэтому иногда легко, а иногда тяжело. Sometimes we're enthusiastic when it's easy, and we're not so enthusiastic when it's difficult. Иногда мы исполнены энтузиазмом, когда это легко, и наоборот, когда нам это трудно. But even if you're enthusiastic when it's difficult, you will get benefit. Но если вы продолжаете быть энтузиастичным, даже когда вам тяжело, вы все равно получите благо. So never mind, just chant. Поэтому не беспокойтесь, просто повторите. How you feel, forget it. Forget how you feel. И не думайте о том, как вы, что вы чувствуете при этом, как вам just нравится chant. Это, не нравится, просто повторите. When Krishna is pleased, then you'll feel good. Если Кришна доволен будет, то вам тоже будет испытывать счастье. Krishna is thinking, oh, that devotee is trying to chant, although they're having difficulties. Therefore, let me give my mercy. И вот Кришна увидит, посмотрит так вот, вот этот преданный старается повторять, даже когда ему трудно. Дай-ка я дам ему свою особую милость. Sometimes we're chanting and we say, oh, this is so nice. А иногда мы повторяем, думаем, так здорово. And we're thinking, oh. Now I'm chanting nicely. И думаю, я так вот хорошо сейчас повторяю. And Krishna goes away. И Кришна уходит. Because we become a little proud. Потому что мы сгордились. So just chant to please Krishna, chant to get purified. Поэтому повторяйте, чтобы достать Кришне удовольствие, чтобы очиститься. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. In happiness, chant. In distress, chant. When you're old, chant. When you're young, chant. When you're hungry, chant. When you're satisfied, chant. When you're being yelled at by your wife, chant. Повторяйте, Хари Кришна, что бы то ни было, счастливы вы, несчастны, жена довольна, мама недовольна. Если муж вас избивает, мучит вас, все равно повторяйте. Что бы то ни было вообще, просто повторяйте. Just chant Hare Krishna. Просто повторяйте Хари Кришна. Don't wait for any great opportunities. Just chant. Не ждите, пока вам выпаст великая удача, такие хорошие обстоятельства. Просто повторяйте, что бы то ни было, что бы ни происходило. In the back, question. Сзади вопрос есть. Somebody in the back had a question, yeah. Telling others how to chant Hare Krishna. Вот вы можете это сделать, если будете учить других, как повторять Хари Кришна. Everyone you meet, say, you want to be happy? They say, yeah. Вот кого бы ни встретили, вы задавайте вопрос: ты хочешь быть счастлив? Chant this mantra. И он говорит да, и вы ему говорите, повторяй эту мантру. So Lord Chaitanya said, whoever you meet, tell them about chanting. That's all. Господь Читание такое наставление как раз таки, да, вот кого бы вы ни встретили, говорите ему о воспевании. Any other questions? Матриджи? You're next. Первое, это что Кришна в этой не отличен, второе,
Yesterday in your class you mentioned three main points of Shri Krishna. One of them is Krishna not different from the Pramain. The second one that to rid oneself of offenses. То есть то, что нужно избавиться от оскорблений. And to achieve the goal of chanting, which is pure love of God. И достичь цели воспевания, которое является чистой любовью к Богу. Sambandha, Abhideya, Prayojana. Это Sambandha, Abhideya и Prayojana. Sambandha means to meet Krishna. Sambandha значит встретиться с Кришной. Abhideya means to execute devotional service. Abhideya значит выполнять преданное служение. And prayojana means to reap the benefits of devotional service by achieving love of God. И прайоджина означает обрести благо от повторения преданного служения, которое заключается в чистой любви к Богу. So Haridas Thakur, Sambandha, Krishna is not different than his name. Just try to meet Krishna in the name. И вот Самбандха в учении Харидаса Такура это то, что Кришна не отличен от святого имени, поэтому нужно попытаться встретиться с Кришной в святом имени. The process, Abhideya, chant Hare Krishna, avoid the offenses. И Abhideya процесс, это нужно повторять святое имя и избегать оскорблений. And by avoiding the offenses and chanting Hare Krishna, then prayojana will be manifested. И вот если вы избегаете оскорблений, повторяете Hare Krishna, то тогда проявится прайоджана. Chanting is nice. Воспевание такое замечательное. It's easy. Это легко. But we have to carefully avoid offenses. Там нужно только тщательно избегать оскорблений. Offenses to the deity. Оскорбления по отношению к божествам. Offenses to the holy name. По отношению к святому имени. Offenses to Vaishnavas. По отношению к вайшнавам. Offenses to people in general. По отношению к обычным людям. If we avoid the offenses, then the process of purification is quick. Если вы избегаете оскорблений, то тогда процесс очищения будет очень быстрым. У меня вопрос о сострадании, о том, насколько оно бывает уместно и каким оно должно быть. Вот, например, в случае с Харидасом, когда вот он сострадание проявлял по очам своим, получилось так, что Господь Читания поставил собственную скину под удары. И вместо него боль испытывала, а суть преданного служения в том, чтобы достать удовольствие Господу. И вот как вот сострадание проявлять ко всяким оскорбителям? Вообще, насколько это уместно и когда это нужно делать? То есть оскорбители что они сделают, они уже это будут? Ну, вот, например, в этом случае, по сути дела, когда проявил к ним сострадание, и на Господе Читания остались следы от людей. Question is about that you mentioned you should offer the compassion or compassion to us. Compassion means simply it means to preach or give Krishna consciousness to others, that's all. The question is that because of this compassion, Lord Chaitanya, he had to put his own back and suffer instead of the goal of devotional service is to try to please the Lord. That's why Haridas Thakur fainted, because he was unhappy that the Lord... I mean, he fainted because it's like someone does something to help you, but they sacrifice so much to do that, and at the same time, you're unhappy to see their sacrifice, but at the same time, you're overwhelmed by their love. So that was the mood of Haridas. Вот именно поэтому Харидас Такур упал в обморок, когда он это увидел. Потому что он понял, что Господь, ради которого он живет, и он столько пожертвовал ради него, вот, и он такую жертву пошел, столько страданий принял на себя. И в то же самое время он очень любит этого Господа. И вот эти чувства у него смешались так вот, и поэтому он упал в обморок. Yeah, because the Lord Chaitanya did that because of his compassion. And the Lord, he couldn't release his Sudarshan Chakra, so maybe his
asking, maybe it would be better not to be compassionate towards them and let them, or not trying to kill them. I don't think Haridas would agree with you. Я не думаю, что Харидас так согласился бы с вами по этому вопросу. He's thinking how to deliver everyone. Он думал о том, как освободить каждого. He's not thinking how to, you know, save himself. He knows the Lord is going to save him. He's just thinking how to help others. Он не думал о том, как спасти себя. Он знал, что Господь позаботится. Он думал о том, как спасти других. Prahlad Maharaj was being harassed and tortured by his father, yet he was praying for his father. Отец избивал и мучил Прохладу Махараджа, но потом Прохлада Махарадж молился за своего отца. Lord Jesus Christ was being crucified, yet he was praying to deliver these crucifiers. Господа Иисуса Христа распинали, но он молился за освобождение тех, кто распинал. So this is the quality of a great Vaishnava. They don't care so much what's happening to them, but what they can do for others. When you love God, you love everyone, and therefore your love for everyone means to give them whatever, to give them God in one form or another. Такова природа великих душ вайшнавов. Они испытывают сострадание, они беспокоятся о счастье других, и поэтому они стараются так или иначе дать им Господа. Haridas Thakur saw those tortures simply Krishna's parts and parcels that were an illusion and they needed the mercy. So he's praying for them to get mercy also. Haridas Thakur просто видел этих стражников как частиц Кришны, частиц Кришны, которые находятся в иллюзии, поэтому то, что им необходимо милости, он молился о том, чтобы они получили эту милость. But you know, it's mentioned later on, those torturers and their whole families were destroyed. И вот интересно, что говорится, что вот эти вот люди, которые избивали его, и все их семьи, они были уничтожены. The Lord wouldn't tolerate it. Господь этого не потерпел. It's mentioned in another scripture, how actually they got a reaction for that. Как в другой книге описывается, что они получили реакцию за то, что они сделали. He was praying for the deliverance of all fallen souls, but at the same time he was praying for the offenders to be put in hell. Why are the Acharya praying this? Откуда это? He was angry at them for being so ignorant. He didn't pray that he go to hell. Но он гневался на них за их невежество, но он не молился, чтобы они пошли в ад. He was trying to preach Krishna consciousness. Он пытался проповедовать сознание Кришны. And nobody would listen. И никто не хотел слушать. So he's Lord Shiva. И вот он Господь Шива. Sadashiva. Sadashiva. And so he got angry. И поэтому он разгневался. He was going to kill them all. Он сказал, убей их всех. What's the use of their existence if they don't take up Krishna consciousness? Какой смысл в их существовании, если они не принимают сознание Кришны? Then he thought, well, maybe this is the work of the Lord. So let me call the Lord. The hill saved them. Я потом подумал, ну на самом деле это бизнес, как бы забота, дело Господа, поэтому надо позвать, чтобы он пришел. That was his compassion. Такого было его сострадание. Just like you get angry at somebody who's ignorant. Как, например, когда вы гневаетесь на человека, который находится в невежестве. You don't hate them. Вы не ненавидите его. You don't wish them bad. Вы хотите ему зла. But they're acting so stupid, you become angry. Он такой тупой вообще, что вы просто гневаетесь на него. So that's why that was Advaita. He was angry because they were so stupid. Именно поэтому Адвайта Ачарья, он гневался, потому что эти люди были такими тупыми вообще. He said, what's the use of their existence? But then he thought, this is the work of the Lord. Поэтому он говорил, какой смысл в их существовании. Потом подумал, на самом деле, это Господь должен этим заниматься, поэтому я ничего не могу поделать. Он просто гневался на них. It's like you have a little child, and you try to get the child to do something. The child will not listen. You get angry. Как вот маленький ребенок, когда вы пытаетесь что-то с ним сделать, он просто не хочет слушать вас, и вы начинаете гневаться на этого ребенка. Why are you so stupid? Why don't you listen to what I'm saying?
Почему ты такой глупый? Почему бы тебе не послушать то, что я говорю? But then you get angry, but you don't do anything. You just become upset. Ну, вот вы просто гневаетесь на него, но ничего не делаете. Then you try to figure out another way to discipline the child. И пытайтесь придумать какой-то другой способ успокоить ребенка. So Advaita Acharya is like the father of all living entities. Shiva is the second super soul. И Адвайта Ачарья, он подобен отцу всех живых существ. Он Шива, он отличный от души. Он любит их тоже. But sometimes he gets angry. Но иногда он также гневается на них. Any other questions? Yes, Mataji. Мы просто прощения не слышу, просто повторите, пожалуйста, громче, если можно. So question is it better to try to chant our rounds attentively, or is better even not to chant if you are not attentive while chanting? Try to chant attentively, but if you're not chanting attentively, keep trying. Вот старайтесь повторять внимательно, но если вы не внимательно повторяете, Кришна! Все равно продолжайте. Oh, he's call, she's calling me. So you get desperate. Вот когда вы desperate, вот когда вы так в полном отчаянии приходите, я не могу повторять вообще. But you keep trying. Ну, просто продолжайте повторять. So you pray more. И поэтому будьте больше молиться. My dear Lord, I'm trying to chant your name. И вы можете молиться так, что мой дорогой Господь, я стараюсь повторять твое имя. But my mind is so restless. Но мой ум такой беспокойный. And I'm thinking this is so difficult. Я думаю, что это так трудно. I want to give it up. Я хочу это оставить. But I know I shouldn't. Но я знаю, что я не должен прекращать so повторять. Kindly help me chant. Поэтому, пожалуйста, помоги мне повторять. Okay. Keep trying. Yes. So you mentioned this kind of prayers. So should it be our internal prayer, or because we're well chanting, we have to chant, we have to hear, or we can pray like this between in the middle of the rounds, Prayer, whether it's before, in between, middle, or simultaneously, just pray. Молитесь вот когда бы это ни было между кругами во время повторения просто молитесь. There's no set pattern for that. You can just express your prayer in one form or another. Нет какого-то такой шаблона. Просто проявляйте свои чувства, молите. Okay, one more question. Еще последний вопрос. There's so many hands up. Yes. Столько много рук. Можно ли воспринимать процесс воспевания? Как монолог или как монолог в смысле, что это только вот вы говорите? Can you take the process of chanting like in the beginning we are speaking only we are speaking, but then when we continue chanting, it's like a dialogue between us and Krishna. Yeah, the dialogue is Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, please, my dear Lord, engage me in your service. That's what chanting means. When you're chanting, you're asking for service. And Krishna is reciprocating by giving you some seva. That's the dialogue. Диалог, на самом деле, как это происходит, то, что вот вы просите Кришну, Кришна, пожалуйста, позволь мне служить тебе. И Кришна отвечает вам, дает вам служение. And then when the service comes, you say, what's this? И когда вам дают служение, вы думаете, что это такое вообще? Ты чем не беспокоишь? You asked for it. Вы спросили о служении. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. My dear Lord, please engage me in your service. Мой дорогой Господь, пожалуйста, займи меня в служении тебе. And then when you're fully engaged in devotional service, then you can talk to Krishna. И когда вы полностью заняты преданным служением, вы можете непосредственно общаться с Кришной.
Not before. Разговаривай с ним, но не до этого. Okay. So we have. Should we stop here? Okay. I'm getting. He's in charge. He said I have to stop. Okay. Нам надо останавливаться. Today is a very special day, so pray to Srila Haridas Thakur for his mercy, and pray that somehow or other we can improve quality and quantity of our chanting. Srila Haridas Thakur ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna Hare Krishna. Так помолитесь сегодня Харидас Такур, чтобы он помог вам улучшить качество и количество повторений. Shila Chandramouli Swami Maharaj ki Jaya. Sarvagya ki Jaya. Sarvagya means one who knows everything. Sarvagya, тот, кто все знает.